Так, продолжим тему скрипа из салона. Прошу прощения за то, что мало что влазит в кадр, но, в общем-то, главное было услышать звук. Я взял с собой только полтинник объектив, поэтому как есть. Но звук должен быть слышен. Вот он откуда-то оттуда раздается, вот оттуда. Вот. Со стороны колеса. Рулевой редуктор при этом молчит. У меня там живет баба-ешка, наверное. Продолжим немножко обзор. Так. Подняли машинку. Кожухи охлаждения это я вчера поснимал. Что мы еще имеем? Еще мы имеем у нас... Лезем под нее. Нифига не видно. Сейчас включу свет.